вы на канале Мистер Тима сегодня мы будем открывать робокар. вот таких вот давай открываем что там что там у нас так. у нас там Хелли Рубокар даже не показался у нас так смотри Тут у нас написано Хелли, тут Поли. Робокар. Тут вот он лежал. У него срочно на... Три Это с такой ровсом. подарок. Ну, вот, это их вся Поли Робокар. Давай вот. это пока на пол уберем. Вот сам наш Хелли. <плэк> не надо, не надо, стой, сейчас мы ножницами откроем. Не надо. Не надо рвать. Почему? Потому что Дим. Вот. Можно я пока по Вот. <свят> Сейчас у нас будет Хелле робокар Сзади его коллекция кстати, сверху. А... Тут написано Рой Поле. Тут колера авокад. Вот. Тут сам поле. ой, рой. Вот, у нас этот есть. Тут еще у нас двух осталось. Вот такой вот рой. Сейчас тут у него скотчем заклеено. Сейчас у меня где-то рядом может. Были, вот они. Так, меня вот. Так, у меня тут не пальца проблема. Сука, ну у меня тут не пальцы проблема. Ну, поломал, поломал. Я те, что могу сделать. Молодец, могу только сказать. Вот так, сейчас этого открываем. <связано> <связано> Можно прикрепить, если что. <связано> <100. связано> Блин, он как-то плохо открывается, когда его просто так. <связано> вот, и достаем нашего роя. Нашел. и он еще трансформируется в тачку. Сейчас я соберу. То есть тачку уже по-крутому трансформировалась. О, щек. Сок, я потянил. Молодец. О, у Роя очень сильно Сейчас я его вот дособираю. Самый легкий, кого собирать, это этого. Эли. Ну вот, конечно, наш робокар. Робокар! Робокар! В общем, вот такой вот крутой он у нас. Рой тут. Нет. Ставь лайк и подписывайся на канал Мистер Тима. Пока-пока! Пока-пока! Thank <sniffs> you.